малом царстве, в невиданном государстве, на самом краю его жил старик, и при нем жила старуха. Никого у них не было, чтобы дров нанести, воды поднести, в хлеву всобить, лен потеребить. Век уж было прожили, а детей не нажили. Все ж родился сын у них, пил и ел за семерых, самым сильным был, самым дерзким слыл. Да не стал он домовать, в родном доме зимовать. Прочь ушел он со двора. Тут и сказ начать пора. Чье тесто? Чье, а? Ешь! Ешь! Ей! Это он спрятался-то. Где же это он может быть? Под столом нету. Под лавкой тоже. Бабка, ты не видела нашего мальчика? Все обыскал. Где же это он? Может, на улицу выбежал? Как на улицу? Так он же совсем голенький. Отдохнул бы сюда. Угу. Мне что-то и есть сегодня не хочется. Молока разве что выпей. Thank you.
Бабка, а как же назовем ты его? А? Я говорю, как назовем? До седьмого дня далеко. А все-таки, давай назовем его Солнцеликий Батыр. Или самый сильный. А что? Так оно и есть. Видела, как он это печку-то своротил? Да все так. Только ведь из теста человек-то. Трудно ему без сердца. Да-да. Сыроват еще, это да. Из теста. Может, вы еще скажете, что меня Айс принес? Темнота. Здравствуй, Гульчек. Соседушка наша. Утро доброе. Здравствуйте. Далеко спешишь? Я? А я и не спешу вовсе. Вам помочь, бабушка? Спасибо, милая Гульче. Да вы не беспокойтесь, ведь мне же не трудно, а вот вам. А что нам? Нам теперь и горя мало. Сынок у нас. Сынок у нас. Эй, смотрите. Здравствуй. А? Лежи бока. Здрасте, здрасте. Убился. Пора и совесть знать. Ух, и поспал. Все бока отлежал. Ух ты! Ой-ой-ой, батюш! Чего ты? Квадратный, не ромбический, никому я не понятный сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. Я живу под облаками. Облаками. Карасей ловлю руками. Я не небесный, не космический. Я высокий, я особый сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. Море сзади позадвину. Позадвину. Небо в море опрокину. Опрокину. Не бумажный, не мучной, не синтетический. Я пушильный, самый сильный сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. Дай дарач, дай дарач, дай дарач, дач, дач, сикамбри, сикамбри, сикамбрический. А ну, отвечай.
что отвечать-то? Что, что? Что сделал для тебя? А что ты можешь? Все? Хочешь? Хочешь озеро выпью? А рыбы где жить будут? Тут же. Вместе с лягушками. Ну, тогда поцелую. Эй! Ишь ты какой. А вот такой. Какой такой? Секамбрический. Какой-какой? Секамбрический. А что это такое? Ну, это... слово такое. Сам придумал. Это только бабка говорит, что я из теста. Ой, из теста. Разве был бы я таким из теста? Каким таким? Крепким! От долгого лежания и тесто коркой покрывается. И ты меня тестом попрекаешь. Вот не стану лежать. Вот уйду, тогда узнаете. А куда? А, куда глаза глядят. Надоело все. И деда с бабой не жаль будет. Чего жалеть-то? Вот как теплее станет, так и трону. А как же я? А чего ты? А я думала, ты меня полюбил. Может, полюбил. Откуда ты знаешь? Я что, говорил тебе? Ну, чего ты? Чего ты она, а? Сядем на дорожку. Ушла, Гульчек, голубка. Что если б вот, глядишь, урожай в свадебку сыграли? Была б любовь в сердце, да ищи с перцем. Любовь? А где вы ее видели, любовь-то? Тоска тут у вас. Подраться и то не с кем. Есть у человека работа. Вся забота. Работа. Да я своей-то силушкой захочу по-царски жить буду. Ну, а счастье найду и вам отвалю, не забуду. Спасибо, сынок. Не жалко. Только ведь сила, она глупая. Возьми его. Тут и жизнь моя, и молодость. Настоящие. А почему они такие маленькие? А золотые всегда маленькие. Возьми нары с собой, сынок. На них и сон твой крепок будет, и голодным ты не останешься. Самобранка, что ли? Какая ж самобранка? Все, что у нас будет, то и перед тобой появится. Ну уж не обессудь, коли корку черствого хлеба увидишь. Чего ты? Прокормим! Чё ты?
чего ты? Здравствуй, добрый человек. Куда путь держишь? Да я туда да обратно. Ты куда стрелял-то? Там, брат, наш скороход под сосной, что отсюда не видать. Спал, отдыхал, храпака давал. Отсюда и не слыхать. Просил разбудить его ровно в полдень. Ну? Ну, вон слухач. Услышал, как царевы часы отбили 12. Скомандовал. Я в момент шишку на той сосне четвертую с краю и сшиб. Не шуми! Не шуми! Не шуми, тебе говорят! Ух ты! Чего это? Что там слышно, брат слухач? Да вот новый караван к Царьграду подходит. Один верблюд в караване хромает. Не могу понять только... На какую ногу? О! Скороход бежит! Ладно, брат. Надо идти его встречать. А ты, веселый человек, разведи огонь. Вместе и пообедаем. Огонь. Давайте лучше я вас покормлю. Чем? Уж не горошиной ли? Какой еще горошиной? А той, что у тебя в левом сапоге болтыхается. У меня? Да... Ловко. Откуда ты узнал? Слухач услышал. Погодите! Качнитесь, нары, кормите стары. Накорми-ка нас, бабка. Все, что есть в печи, все на стол мечи. Служивые! За доброй едой разговор другой! Пельмени из печи налетай, пока горячи! Братцы! Братцы! Держи, где вы? Ой, держи, братцы! Не могу больше! Зашибу! Кто ж так ловит? Батыр! Сейчас он круга даст, на втором заходе и поймаем. Ничего. Сейчас уже возьмем наверняка. Держи! Кто это с вами? Зашибу! Сапоги! Что такое? Ну и силен же ты, батыр. В прошлый раз вот так мы его целый день поймать не могли. Знатные пельмени у тебя, добрый человек. Спасибо. Будешь нам братом. Эх, попить бы сейчас, а? Долго ли? Не жалко. Пока хватает. Напои-ка нас, бабка. Квас, братцы! Квас! Ну, да. Батыр, оставайся с нами, землю от врага сторожить. А чего ее сторожить-то? Ваша она, что ли? Мы здесь родились, значит, наша. Не, у вас здесь служить надо. И жиру не наживешь.
Ну, прощайте. Плохо станет. Нас зови. Спасибо, обойдусь. Пойдешь в кузницу, брату Ветродую поклон передать. Прощайте. Прощай. Будь здоров. Счастливо. Здравствуйте, люди добрые, работные! Здравствуй, Батыр! Здравствуй, Ветродуй! Привет тебе от братьев твоих! Правду говоришь? Ну, спасибо! Куда путь держишь? А, туда да обратно! А обратно-то на чем? А вот сделайте мне пруд! 15 пут! Я и посмотрю! Может, на своих двоих выберусь! 15 пут – дело не шутка. Да только... Ну тогда на 25 пут! Сделать-то мы не прочь. Да только кто это железо ворочить-то будет? Не ваша забота! Выбейте молотами! Было б что ворочить! С моей-то силушкой захочу по-царски жить буду, говаривал Батыр. А про себя думал, любовь да дружба не заваляются, сами придут. С тем и добрался он до Царьграда. Я как сон наяву, как свеча на свету. То ли душно в дому, то ли липы в цвету. Вскину руки, лечу, словно птицей была. В полный голос кричу, что коса тяжела. Бегу по дороге прямо к принцу за околицу. Не будите меня, няня, дайте познакомиться. И бегу по тропке прямо к принцу за околицу. Не будите меня, няня, дайте познакомиться. Виновата ли я, что в невесты хожу? Я сама не своя, и горю, и дрожу. Я как сон наяву, как свеча на свету. А чего? Царская дочка правда красивая? Кто видел? Красивая. Красивая, некрасивая, неважно. Шум интересно. Ну да. Ну да. Торопитесь взглянуть на сказочные богатства. Спешите увидеть того, кто окажется в состязании с сильнейшим покойником. Поклонником. Пусть победит сильнейший. Начинай! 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 Эй, приятель, ты как здесь оказался? А где царевна-то? Итак, дорогие друзья,
вернемся к тому, что происходит на площади. В сопровождении свиты, придворных мудрецов и визиря он на коне появляется светлейший. Претендент падает. Сейчас начнется. Встань, пожалуйста. Добрый человек. Зовут меня Мусабай. Я богатейший из всех баев. Не слышно! Ты громче говори. Видишь, люди не слышат, волнуются. Не пойду за него! Бабочка! Недурно. Папочка! Да простит мне мою дерзость светлейший! Прощу, конечно! Я добрый! Утоплюсь! Тунеядка! Вот увидите! Сэр, как будем с богатствами? Прикиньте, ешьте! Слушаюсь! Тут и дерзости нет никакой. 3 дня не буду ни с кем разговаривать. А если и есть, так уж извини меня. Мой меч, а твоя голова... С плеч, папочка, вели ему голову рубить. Мы слуги королевы, подручные царя. Мы правые и левые, гонцы и егеря. Статисты и кумиры, наемные умы. Жрецы и рэкетиры, кто платит всеми мы. И пусть по нас тоскует лаха и петля. Сразу всем рискует, тот живет не зря. Забора! Прикинули. Ну что, осталось перемножить. Молодцы, преуменьшайте, преумножайте. Звенем антикопея, когда не ровен час. Царицы, ханы, беи всегда нуждались в нас. Мы все, что хочешь, можем, и знаем, что почем. Начнем и приумножим, и горе не сречем. И пусть по нас тоскует лаха и петля. Всем рискует, тот живет не зря. Тельце его не забудьте, собака. Святейший, дозволь слово. Меньше слов, больше дела. Святейший, вели наказать своего визиря. Мы с ним сложились. Святейший. Врет, собака. Врет, паршивый пес. Убить его, четвертовать, колесовать. Так, ты опять за свое. Врет он. Брат, визирь. Ты что, брату не веришь? Пускай сложились. Но если бы наших сокровищ оказалось больше, кто женился бы на твоей дочери? Не могу же я жениться на своей племяннице. В семье не без урода. Кто-то думает, если он царь, так ему все можно. Нахал. Хорошо. Палач! Состязания продолжаются! А!
А что, приятель? Не сложится ли нам с тобой? О-о! Кто это? Ты кто такой? Я принц, сын великого Шахиншаха, правителя страны, не родившейся кобылицы. Папочка! Сын Шахиншаха, мой сын. Нет ничего вкуснее мяса, не родившейся кобылицы. С чем ты пришел, сын мой, в страну мою? Какова воля отца твоего, великого Шахиншаха? Пришел я, светлейший, чтобы помериться с тобой богатством. Ты так любишь мою девочку? Нельзя любить того, чего никогда не видел. А почему ты решил жениться на ней? Чтобы после твоей смерти объединить наши два царства и тем вернее напасть на третье. О, ну что ж, хорошо. Сразу видно государственный подход к делу. Папочка! Жених да невеста! Это еще что за хулиган? При виде золота и пророк с пути собьется, светлейший брат. Папочка! Папочка, вели казнить его! Ты кто? Я? Самый сильный! Что это? Как это? Убрать. Схватить! Казнить! Не того себе в зятья выбрал, светлейший! Эх, не того! Может, передумаешь, пока не поздно, а? Так ли ты силен, как богат, а? Дядя! Ну-ну-ну, грубиянка!
Ну что, принц, плоховато у тебя с табачком. Видать, поиздержался. Эй, светлейший! Ну что, меня в зятья берешь? А? А-а-а, бабочка! Светлейший, а нечестно, нечестно так. Пусть он свою силу покажет. А честно неотесанный деревенщине жениться на царской дочери, а? А? Ой, братья, беда. Спасайте. Беда! Надо батыра спасать! Ну, держите меня. Ой, не могу. Мама. Мама. Ай, ветра дуй! Дуй, да посильней! Да не туда, на Царьград! Где ты? Выходи, не бойся! Что делать будем? Ты, брат светлейший, тебе и решать. Всегда ты так, брат. Папочка, папочка, не отдавай меня. Молчи! Пошла спать! Брат светлейший, возьмем его... Замолчи, возьмем его... Лаской. Разве это жизнь? Чего? Разве это жизнь, говорю? Пить хочешь? А чего? Ничего. Ничего. А искренность? Где она? Нету искренности. Одни подхалимы вокруг. Ведь поговорить не с кем. А простота? Бескорыстие? Где она? Вот спроси у него. Ой. Спроси вот моего брата визиря. Брат, визирь, скажи, ты бессеребренник? И не ответит. Да, в том-то и ужас, что ведь ни от кого правды не добьешься. Ты пить хочешь, нет? Да нет, ничего. Жить можно. Можно, а интриги? А беспрерывные заговоры? Знаешь, как это утомляет? Ведь только об одном и думаешь, повесить кого-нибудь.
или голову отрубить. Конечно, можно и войну развязать, если уж совсем тошно на душе станет. Но ведь никто же не поверит, что ты искренне развязал войну от души. Да, брат, если бы я не родился бы на 3 минуты раньше, чем брат Визирь, никогда вот не занялся бы этим царским делом. Пить хочешь? Брат Визирь! Слышь, наш гость пить хочет, распорядись. Ну, что тебе еще сказать? Силен ты, как барс, хитер, как кошка, и лучшего зятя мне и не надо. Но только ты учти, ведь дочь у меня штучка порядочная. Хлебнешь, это уж точно. Дрянь, девчонка, вот увидишь, можно я глоточек выпью? Спасибо. Да. Брат, визирь. Ой, ну, сын мой, подойди к своей суженой. Дети мои, подайте друг другу руки. Ну, иди же. Ладно, светлейший, я же пошутил. Чего ж так? Что? Ты отказываешься от моей дочери? Так ведь она же не любит меня. Да и я ее тоже. А как же можно без любви-то? По себе знаю. Трудно. Знаешь что, подойди к ней и простись. И все. Подойди. А ну вот можно. Ага. Бабочка, это колоссально! Вот так-то оно лучше. А вообще, жаль Батыра. Прошу к столу. Какой-то у меня умненький.
нет ли у тебя еще каких-нибудь желаний? Изволь, скажи только, рад тебя видеть. Молодость, молодость. Я ведь с тобой с самого начала был честен. Разве я тебя не предупреждал, что кругом интриги? Тигры, внизу интриги, кругом... Ну что ты? Ну что ты, сильнейший? Ты что, спятил? Уж и правду сказать нельзя. Хочешь во дворце жить, пожалуйста, живи, привыкай. Только ты учти, у нас ведь это своя это самая специфика. Ну вот, так-то оно лучше. Тебе бы слушать меня, да благодарить. Не нравится? Пожалуйста, иди назад. Никаких тебе заговоров, интриг, пожалуйста. Возвращайся. С волками жить, по-волчьи выть. А, вот именно. Ишь ты, коварство ему мое не нравится. Да не будь я коварным, долго ли мне сидеть-то на своем месте? А. Ну ладно, братьев своих хочу видеть. Да будут тебе твои братья. Братья мои, как я рад вас видеть! Ха-ха-ха! Наконец-то! Вот молодцы, пришли! Проходите, проходите! Не стесняйтесь! Это ваш дом! Проходите! Вот молодцы! Среди песков и льдин, среди лесов и рек, один совсем один, верблюд и человек. Что стрелок без слухача, ветра дуй без силача, что силач без скорохода, безнадежного, безнадежного плеча. Но если рядом друг, беда не тяжела, в два раза больше рук и в десять раз тепла. Что стрелок без слухача, ветра дуй без силача, что силач без скорохода, безнадежного, безнадежного плеча. Что? Пешком, что ли, шли? А как еще-то? Визирь? Слушаю, сильнейший. Слушаешь или подслушиваешь? Это что ж получается? Мои братья ногами пыль толкут, чтоб тебе мягче было ездить. Выслушай, сильнейший. Они сами согласились пешком идти. Да мы сами. Ну зачем, Батыр, не надо. Спокойно. Плохо уговаривал, значит. Так вот, с сегодняшнего дня пешком будешь ходить до тех пор, пока не протопаешь столько, сколько они. И ни в коляску, ни в седло не сядешь, понял? Ступай. Да, лихо ты с ним. Дрессирую помаленьку. Так вот и живу. Что, опять заговор? Светлейший, небось? Да. Дочку утопиться обещает. Опять, говорю, утоплюсь. Да, как бы мне на самом деле не пришлось на ней жениться. Да тебя что, силком, что ли, заставляет? Скороход. С волками жить, по-волчьи выть. Ну что, братья, оставайтесь, а? Спасибо, брат. Чем же мне вас еще потешить? Вот царь дал мне такой своеручный открытый лист.
позволяется по всему царству, государству ходить и везде пить и есть безденежно. А? Вот оставайтесь со мной, и вам по такому листу будет. Ты очень изменился, брат. Я господин, ты господин. Кто же землю сторожить будет? Ну. Спасибо за царское угощение. А пельмени твои слаще были. Пельмени? А, пельмени! Это мы сейчас сообразим. Погодите, погодите! Куда же я задевал свои нары? Вот они. А ну-ка, бабка, все, что есть в печи, все на стол мечи. Накорми-ка нас пельменями. Ты что, старая? Мы ж пельмени у тебя просим. А, так это нас бабка пельменями кормила. Ну что ж, бабке и поклонимся. Да, видать, совсем обнищали старики. Пошлю-ка я им табун лошадей, стадо баранов. Они такого в жизни не видели. Только как с Гульчек? Нет, как ни крути, все-таки придется мне жениться на этой утопленнице. Но зато стану законным наследником Светлейшего, разбогатею! И вам отвалю, не забуду, а? Уходим, мой брат. Стрелок! Скороход! Чего артачитесь, братья? Поймите, не нами эта жизнь придумана. Ну, пеняйте на себя. Век на соломе спать будете и соломой укрываться. Ну что, сильнейший, наскучило твоим друзьям? Или, быть может, дворец Светлейшего не приглянулся? А? Славная погодка. Как думаешь, сильнейший, ураган не задует? А? Ты все еще влюблен в дочь Светлейшего? А за что ее любить-то? На гнилом дереве плоды не растут? О, ты груб. Это хорошо. Какой же это пес, если он не лает? Мне такой и нужен. Поищи себе другого пса. Сильнейший. Сильнейший. Эй, ты что? Неужто сдох? Проклятый. А, сильнейший, жив. А я слышу, сердце не бьется. Думал, задохся ты. Ну на, поешь. Надеюсь, ты не сердишься на меня? Ведь не по своей воле живу. Да. У нас с тобой одна беда. Одно горюшко. Братья тебя бросили. И мне на всю жизнь уготовано от родного брата унижение терпеть. Посмотри, что он с тобой сделал, изверг. Подлец! Ну на, ешь. Эх, если бы я был царем. Ты бы у меня визирем стал. Вот за этим и пришел. Ты что, помер? Вот скажи.
Скотина, опять сердце не бьется. Сильнейший. Сильнейший. Это я. Знаешь, зачем? Визирь. Ты здесь, брат. Уже спелись. Ну что ты, он же дохлый. Как? Так. Что, сердце не слыхать? Сердце. Да какое у него сердце, бессердечный он. Ты прав. Я заслужил это имя. Дохлый, говоришь? А ну пошел вон, брат любезнейший. Только без грубостей, пожалуйста. Еще светлейший. Безобразие. Слушай, сильнейший, я ведь не собираюсь мясом с яблоками покупать твою дружбу, как некоторые. Да и тебе моя дружба не нужна. Ни к чему она тебе. Враги друг друга не предают. Это за друзьями да родственниками водится. Вот тебя, братья, бросили. И меня, мой брат, визирь. Продаст в любой момент, так слушай. У меня предложение. Дельц тут подворачивается, как раз для тебя. Соседушка мой, хан, разжился, говорят, непомерно. Так вот и обсыпать бы его. Как считаешь? Войско дам. А ты не боишься? Ух, молодец! Ух, соображаешь. Значит, на меня, на благодетеля своего. Правильно. Молодец. Так все умные люди поступают. Только я ведь не глуп. Мы с тобой контрактик подпишем. В случае чего, чтоб тебе... Ну, бог с ним, с контрактиком. Тогда я к тебе соглядатых приставлю. Ты не будешь знать, кто они. И за друзей почитать станешь. Ты представляешь? Батыр без сердца. Батыр без крови. Без жалости. Без пощады. Ух, это было бы колоссально. Простите меня! Простите меня, люди добрые! Вина голову клонит, братьев обидел, любовь свою предал, родителей забыл. Ну и по делам мне! Не поминайте лихом! А чего ж так жалостливо? Не захворал ли? А мы ему как раз лекаря позвали. И
Отрезанную голову назад не приставишь! Светлейший, смотри! Эй, не забывайся! Брат Светлейший, задай-ка ты ему три вопроса злого дива. Я даю свою голову, свою на отсечение, никто не угадает. И голова с плеч, и все закон. А если угадает? Тогда див его к себе утащит, забыл? Куда ни кинь. Ну смотри. Жаль, баты. Понятно. Пап. Пошла спать. Видишь, что с народом делается. Я ведь его как родного сына, а он меня подлейший. Повинну голову меч не сечет. Правильно. А я как хочу, чтобы все по закону было. Задам ему три вопроса, пустяшных. Ответит, пускай идет на все 3-4 стороны. А не ответит, извините. Ну вот, вопрос первый. Вопрос первый. Как? Как? Сделать. Сделать. Длинную дорогу короткой. Длинную дорогу короткой. Как сделать длинную дорогу короткой? Если кто другой за него пожелает ответить, то пожалуйста. Глупость сделаю, но отпущу все равно. Тише едешь, дальше будешь. Нет. Светлейший, а? Если дорога длинная, надо найти другую, короче. Нет. Надо сменить коня. Нет. Светлейший, надо занять спутника интересными разговорами. Правильно. Небо знак подает. Второй вопрос давай. Второй вопрос. Молчуна перемолчит, крикуна перекричит. Что такое? Молчуна перемолчит, крикуна перекричит. Что такое? Водопад перекричит, а скала перемолчит. Нет. Эхо крикуна перекричит в горах, а уж молчуна любого перемолчит легко. Вот видишь, на все иду ради тебя. Давай третий. Третий вопрос! Как сделать всех людей счастливыми? Как сделать всех людей счастливыми? Папуля. Люди добрые, хорошие вы мои. Совсем забыл сказать. Склероз, не обессудьте. Не мои это вопросы. Дива лютого. А условия у него жестокие. Кто ответит на третий вопрос, того див не пощадит. Как это я сразу не сказал? Склероз. Выходит, что кто ответ найдет, тот себя в жертву принесет. Молчите, люди! Я сам. Ну так что, найдется среди вас смельчак? Найдется! Найдется! Гульчек. Я отвечу! Нет! Гульчек! Молчи! Нет! Я сам! Сам! Нет! Молчи! Никто не может сделать людей счастливыми! Сами! Они должны добиваться своего счастья! На колокольцах ландыши качнулась синева, от любопытства ласточек кружится голова.
тут с чужими обнимаются, своих не узнают. Заветная до самого конца, любви полоска светлая, свет ясного лица, любви дорога дальняя, длина, но коротка, безумная, случайная, на миг и на века. Семь раз по семь, да еще три раза по три. Там орел не парит, зверь лесной не бежит, крыша железная лежит, а под ней глубоко-глубоко диво логово. Это я! Я!
Где ты? Что с тобой? Какой он? Див! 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 Человек он или нет? Нет, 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 нет. Гульчек! Ты самый сильный. Нет, Гульчек. Ты доказал. Нет, я спасу тебя. Беги. Одолеть его может только тот, кто борется за любовь свою. Скорее. Гульчек. Это его тайна. Выходи, сухарь несчастный! Эй, презренный мякиш! Я вижу, ты поумнел и готов пожертвовать своей душой ради любимой! Принц? Ах ты, кислая лепешка, гнилая корка! И чары снять с девчонки тебе не хватит 30 лет и еще 3. Гульчек.
Вот и сказки нашей конец. Хорошо, что в сказках все кончается хорошо. Мог бы я еще кое-чего добавить, да добавку дома забыл. Сказано серебро, не сказано золото.